привет, с вами я, Ананас. Сегодня мы будем посмотреть смешное видео про собак. Поехали. Так, нормально было смешное видео. Давайте начнем видео. Тут типа она не долетит за башкой, да? Хей. Больно. Я что-то ничего не понял, но напишите, что там. Сюда большой язык. Все, ходит, да? Чё? Супер кот, я нормально, супер. Подождите. Почему собака испугался? Типа, хочет попортить, да? The door. Here's the floor going into the living room. Чё? 90 или 90. Чё? Так. Если не забываем, подписывайтесь на наш канал. Смешно. Смотрите, картинка такая. Девочка пытается, собака открыла хвостик, а там дыра. Оттуда выходят какашки, а она пытается туда засунуть палец. Ну и давно. Всем удачи, всем пока.